Привет всем! Это видео вышло немного незапланированным, так как я хотел его снять немного про другое. Но в этот раз я расскажу про то, как клеить проколы. Началось все с того, что проснувшись, я обнаружил, что моя покрышка спустила. Итак, сегодня нам понадобится гаечный ключ, чтобы снять колесо. Простой ремкомплект, вот такой вот наборик, всем советую, кстати. Здесь есть лопатки разбортировочные, клей и латки. Первое, что мы делаем, снимаем колесо. Далее, чтобы разбортировать покрышку, нам нужно ее спустить полностью. Готово. Затем, если у вас нет разбортировочных лопаток, вы можете воспользоваться чем-нибудь заостренным, но не настолько, чтобы порезать вашу покрышку. Например, вот такой. После изучения покрышки вам стоит проверить, не осталось ли в ней осколков, гвоздей или еще чего, что могло спровоцировать прокол. Далее накачиваем камеру и несем в ванную искать прокол. В общем, нашел я прокол, теперь снова сдуваем камеру. Для начала зашкуриваем поверхность. Теперь открываем клей. Следующее, что вам понадобится, это ненужная вам кисточка. Ею мы будем наносить клей на заплатку. Немного клея наносим и на камеру. После того, как мы убедились, что заплатка находится ровно по центру прокола, начинаем проглаживать во все стороны. Оставляем нашу камеру сохнуть под маленьким грузиком. Время засыхания клея несколько минут, но лучше оставить его на час. Ну вот и настало утро следующего дня. Наша камера уже успешно заклеилась. Теперь можно ее устанавливать. Берем покрышку и прокладываем камеру вовнутрь. Даем несколько качков насосом. Делается это, чтобы камера приняла нормальную форму. Далее находим в ободе отверстие для ниппеля. Вставляем ниппель в свое место. И надеваем первый борт покрышки на обод.
Первый борт надет, теперь надо убедиться, что камера стоит нормально. Далее одеваем второй. Готово. Осталось только накачать наше колесо и установить его обратно на велосипед. Ну вот и все, наш велосипед снова в строю. Теперь вы снова можете смело отправляться на катку. Ну и наконец я пожелаю вам удачи и посмотреть мои предыдущие видео. Пока!